Когда-то мы начинали еще стройку только одного инвестора. Потом сняли в аренду технику и начали строить в вторую очередь Толстого, Самострова, Петровского. Вот, в принципе, с 2012 года уже по сегодняшний день у нас сдано 24,5 тысячи квадратных метров. И на этот год, наконец, мы готовим сдачу еще 23 тысячи квадратных метров, потому что уже то есть, темпы растут. Очень долго вот начинается этап, как только ты делаешь задел, то оформление занимает где-то ну, месяцев 12, а то и даже бывает и полтора года. Дом выгоняешь за год, документы делаешь два года. У нас есть свои внутренние программы. Мы людям делаем отсрочки платежа, разбиваем эти платежи, так, подстраиваемся даже гибко. У нас система под клиента. Если там клиента там где-то депозит он снять не может, мы ждем, пока он снимет там. То есть все, как бы стараемся подстраиваться под клиента. Хотелось бы оставить после себя что-то красивое, вот, и чтобы как бы даже спустя года мне было стыдно сказать, что вот эта наша компания когда-то построила, и каждый сотрудник мог гордиться этим, то, что он вложил кирпичик к кирпичику, каждый камень, каждый тут отделочник. Все носят свою нишу. Тут как бы лично моего нету, именно все наполняют это. Благодаря всем это все происходит.